Он, я думаю, должен на воду опуститься, может быть. Ой, смотри, как корабль. Да, да. А он паруса просто распустил. Ну, под мотором, конечно. А? Под мотором, конечно. А паруса? Ну как он будет так маневрировать? Он в дыму. Оно стоит какое-то лицо какое-то. Да, да. Зачем? Как некрасиво. Так слушай, он его, наверное, забрал с корабля. Да. Он его с корабля забрал. Его же не было там. Вот твой братик, вот ты братик пришел. Ты что, загрузился, да?